Глаза, ясные как синее небо. Знак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал силу всех своих ветров. Печать ветра. Хочешь силы? Да! Это новый рекорд! Ты потрясающая, Куда! Сэмпай, возьми, пожалуйста. Спасибо. Так нечестно. Эй, не мешай. Наносек, как всегда, в центре внимания. Забавно, что только у девушек. Я бы еще посмотрела, но, к сожалению, надо идти работать. Ну-ну, ты должна быть рада, потому что работа означает свидание с Казумой. С чего это я должна быть рада? На самом деле он меня достал. Да-да, поторопись, а то опоздаешь на свидание. Да говорю же, это не свидание. Шедевр! Эпизод 17. Как победить мага? Шедевры! Шедевры! Опять он. Уцуми Косуки из 2 Б, да? Младшеклассницы боятся его. Может, надо что-то с этим делать? А что? А вдруг он сумасшедший? В чем дело? Давайте, девочки, покажите! Покажите мне все! Мой фотоаппарат! Как ты? Кудо? Не думай, что я буду вечно закрывать глаза на твое развлечение. Погоди-ка, это недоразумение. Как член фотоклуба я делаю снимки для выпускного альбома. Не неси чушь! Не может быть, чтобы кому-то понадобились снимки, сделанные с такого низкого угла. Кроме того, ты снимаешь только девушек. Все знают, что делать грязные снимки. Твое хобби. Что это? Не говорите мне.
Нашла! Нашла! Скрытая камера, как я и думала. И здесь тоже. И тут. Непростительно. Давайте все успокоимся и поговорим. Не пытайся нас обмануть. Нет, это было произведение искусства. Что ты называешь искусством? Это преступление. Ну, держись. Враг всех женщин. Спасибо, Нанасе. Команде бегунов тоже досталось от Уцуми. Наверное, надо было принять меры раньше. Такие идиоты не понимают слов, пока их не побьешь. Это правда. Думаю, хватит. Кудо, ты хочешь его простить? Уверена, он сожалеет о содеянном. Куда? Я знал, что ты поймешь. Ведь мои снимки и правда произведение искусства, они не в состоянии понять их. Так вот, почему ты разозлилась. Потому что я снимал только их, когда надо было снимать тебя. Не беспокойся. Ты моя самая главная фотомодель. С этого момента я обещаю, что буду снимать только тебя. Уцуми, Что? Кудо? ты безнадежен, да? А? Этот мерзавец еще не усвоил урок. Похоже на то. Значит, мы заставим его научиться на горьком опыте. Но держись! Постойте, ублюдки! Ого! Вот это накачался. Странно. Не думал, что человеческие мускулы способны так расширяться. Ну что, испугались? Вам крышка. Никому из видевших меня таким не удалось выжить. Ты напал на меня из-за того, что я с девушкой? Почему бы тебе просто не сдаться? И правда. Не люблю тех, кто не знает, когда надо сдаться. И тех, у кого плохой вкус. Тех, кто даже не может пригласить девушку на свидание. Ты о чем? О том, что ты прилично воспитанная девица. Посмотри мне в глаза и повтори это еще раз. Прости, не могу. Казума! Ублюдки! Не недооценивайте меня! Идем? Ого! Бесполезно. В моем нынешнем состоянии человеку со мной не справиться. Подержи. Я убью тебя! Получай. Отличная работа. Я закончил работать, и теперь мне надо развеяться. Мой кофе. Я выпила его. А? У тебя же есть деньги. Не воруй чужой кофе. Верни мой кофе. Кто бы говорил? Не мелочись. Заткнись. Ненавижу, когда у меня что-то отнимают. И все же, кто он такой? Без понятия. Позвоню-ка я Кирике. Возможно, он имеет отношение к тому случаю. Что ты имеешь в виду? При чем тут вообще лейтенант Ичибана? А что такое? Имеешь что-то против? Это не так. Не беспокойся. Пусть Кирика и хороший чародей, как маг ты превосходишь ее. Она может и превосходить тебя во всем остальном, но в бою ты определенно сильнее. Идиот! Это все чушь! Чтоб ты сдох! Блин, я вне себя! Что еще за тот случай? Звучит так, будто бы у них есть общий секрет. Меня это бесит. Если не ошибаюсь, он из класса Нанасе. Я вам все припомню. А
А я и не знала о том, что случилось вчера. Так вот почему он бродил по городу весь в лохмотьях. Он получил по заслугам. Если бы Аяна была здесь, то вряд ли бы он смог сейчас гулять. Почему ты в качестве примера используешь меня? Юкари, так что ты решила насчет Уцуми? 3 дня домашнего ареста. Так мало? И все? Это его первый поступок, а школа опасается, что если дело получит широкую огласку, девушки пострадают. А было бы гораздо спокойнее, если бы его исключили. Возможно, он вернется в школу через 3 дня, как ни в чем не бывало. Скорее всего. Кажется, дождь собирается. О, кстати, Сугину из теннисной команды, которая затеяла нападение на Уцуми, прошлой ночью попала в кому из-за лихорадки. Серьезно? Моя информация всегда точная. И я знаю, но... Возможно, Уцуми наложил на нее проклятие. Юкари, это не смешно. Жестоко, да? Простите. Пожалуйста, не надо. Я сделаю все, что захочешь. Прости. Уцуми! Что? Серьезно? Да, Уцуми будто бы сглазил всех, кто избивал его. Девушки из теннисной команды пострадали одна за другой. Куда не пострадала? Разве это не Куда затеяла избиение? Именно она должна была стать первой жертвой. Возможно, он пощадил ее как лакомый кусочек. Это подло. Все складывается не очень, особенно для Нанасе, так как все уверены, что это проклятие. Болезнь, ДТП, сумасшествие. Всего за 3 дня пострадали все девушки, участвовавшие в избиении. Он возвращается сегодня. Все будет хорошо. Уверена, все обойдется. С Нанасе все будет в порядке. Думаю, да. Уцуми, с дороги. Нанасе. Эй, Нанасе! Уцуми, прекрати! Заткнись! Не трогай меня, будто я тебе друг, ничтожество! Я отличаюсь от вас! Я избранный, получивший силу! Я хочу с тобой поговорить. Пошли со мной! Послушай, Нанасе! Для тебя, Нанасе-сан, мразь. Знаешь, что я хочу? Без понятия. Не валяй дурака! Я тот, кто решит твою участь! Посмотри! Акихабара! Видала? Но моя настоящая сила — это смертельные проклятия. Я могу принести несчастье, не коснувшись и пальцем и не оставляя никаких улик. Я могу убить тебя, если захочу. Значит, игроки теннисной команды. Верно, это сделал я. Ты должна преклонять колени в моем присутствии. Познай свою слабость и жалобно моли о пощаде. Конечно, у тебя нет выбора, но я все-таки прошу. Стань моей рабыней, Нанасе. Забудь об этом. А? Почему? Не зазнавайся только из-за того, что заполучил какую-то там силу. Сила или без, мерзавец остается мерзавцем. И ты по-прежнему мерзавец. Неправда. Неправда.
Сила — знак моего особого статуса! У тебя последний шанс! Подчинись мне, Нанасе! Или... Мерзавец! я убью тебя! Слишком медленно. Акихаба! Что это? Тазер. Одноразовый электрошокер, способный поразить на расстоянии. Хорошая работа, Нанасе. Все прошло по плану. Видишь? Я же говорила, что маг-новичок может быть легко побежден, если захватить его врасплох. Спасибо, Аяно, Юкари. Возвращаю его тебе. Боюсь спрашивать, где ты его раздобыла. Боюсь отвечать тебе. В любом случае, все закончилось хорошо. Мы смогли заставить Уцуми признаться в преступлении и проверить его силу, так что осталось только передать его властям. Да-да, лейтенант Тачибана, предоставьте все мне. Полиция позаботится о пострадавших. Было круто. Куда? Но в глубине души я нервничала. Ты довольно популярна среди девушек. Не так ли? Оставляю все вам. Спасибо, Синамия. Отличное расследование и прекрасный рапорт. Я бы хотела взять тебя в свой отдел. Благодарю. Юкари, ты вообще кто? Обычная ученица старшей школы. А что? Это не единственный случай. Не единственный? Не только Уцуми. В последнее время в городе наблюдается массовое явление людей с необычными способностями, в основном подростков. Массовое явление? Ты уже встречалась с одним Аяно? А? Понятно. Так, какова их сила и какой степени? Всякое. Огонь, ветер, электричество. Физическое расширение с помощью магии. Кое-кто даже использует сглаз. Не то чтобы мы не в силах с ними справиться. Они доставляют немало проблем. Грабежами, разбоями и своими уличными боями. О, я слышала об этом! Чего это ты вдруг, Юкари? Я видела репост на одном форуме. Токио сейчас арена сверхъестественных битв. Расскажи-ка подробнее. Характерные поступки, непобедимые команды. Апы после победы над определенным количеством людей, как если бы речь шла об игре. Что? А разве не об игре? Я так и подумала, поэтому бросила читать на полпути. Синамия, можешь прислать мне потом ссылку? Конечно! Массовое явление новых магов. Не может быть, чтобы это случилось само по себе. Должно быть что-то. Кто-то стоит за этим. Большинство тех, у кого обнаруживалась сила, были подростками. Случаи, происходящие у них дома, находятся за пределами наших обязанностей. Хочу спросить, не могли бы вы посодействовать нашему расследованию? Да, но мы... Да! Буду рада предложить свои услуги. Юкари, подумай, прежде чем соглашаться. Ну, пожалуйста, Аяно. Тогда по рукам. Если что, я не виновата, хорошо? Хорошо. Казума тоже сотрудничает с нами. Так что, если понадобится, свяжитесь с ним. И Казума тоже? Да. Я дала ему в помощь одного из наших потенциальных сотрудников. Вероятно, он будет мешать Казуме, но я бы хотела, чтобы он набрался опыта. И этот новичок — симпатичная девушка. Он мужчина, уж будь уверена. Аяно, ты так ревнива. Лейтенант Тачибана, вы думаете, что такого, как Казума, будет волновать какой-то неумеха? Интересно, доживет ли этот сотрудник до того, чтобы перестать быть потенциальным? Я Цербер, и я отправлю вас в преисподнюю. Помоги мне, Ягами! Цербер,
Форма материализации огонь, а выглядит это как призывание фамильяров. Интересно, сколько очков дают за голову копа. Я принесу ее в пандемониум и повышу свой класс. Очки, пандемониум, повышение класса. Они используют игровой жаргон, их чувство реальности и опасности притуплено. Этот парень поглощен игровой обстановкой и не осознает, что делает. Что ж, неплохо. В атаку, Гарм! Идиот! Ты правда думаешь, что пули могут остановить Гамра? Приготовься к смерти! Благодарю за ценные сведения. Остальное расскажешь в камере. Хватит! Я сыт по горло этой дурацкой работой! Я хотел стать обычным полицейским, но меня направили в специальный инспекционный отдел! Думаю, на сегодня хватит. Цуи Линг. Релиз подготовлен командой RG Animex при поддержке Anifilm.tv. Перевод и оформление Фай. Роли озвучили Моса и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Pro Gamer. Озвучено в 2014 году для бесплатного ознакомительного просмотра, не для продажи. До новых встреч! У нас есть сила, способная в один момент забрать чужую жизнь. Понятно, что нас боятся. Эй, Катрин, что ты делаешь? Юкари, ты и правда собираешься помогать лейтенанту Тачибане? Скачивание демонов через интернет? Что творится в Токио? В следующей серии «Печати ветра». Ролевая игра Токио. Что еще за девочка-волшебница Си?